Друзья, всем привет! С вами Таня, вы на канале Вкусно, пальчики оближешь. Сегодня мы с вами приготовим потрясающе вкусные, легкие и нежные конфеты, которые готовятся буквально из 3 ингредиентов. Готовятся настолько просто, что их сможет приготовить даже ребенок. Такие конфеты, в отличие от магазина, получаются полезные и натуральные. Приступим к приготовлению. Для этого в кастрюлю я наливаю 200 мл гранатового сока. Сок можно использовать любой, у меня магазинный покупной. Далее добавляю от 100 до 150 грамм сахара, это по вкусу. Все зависит также от сладости вашего сока. Я добавляю 150 грамм сахара, на мой вкус получилось идеально. Добавляем 2,5 столовые ложки крахмала и теперь все тщательно перемешиваем, чтобы комочки крахмала полностью растворились в соке. И затем отправляем кастрюлю на плиту. Нагреваем массу на среднем огне, постоянно помешивая. Обязательно постоянно помешивайте, иначе крахмал осядет и образуются комочки, что не очень желательно для однородности массы для будущих конфет. После того, как масса закипела, убавляем огонь на минимум и кипятим еще примерно 5 минут. То есть массу необходимо еще немного уварить. Кипячу на минимальном огне, обязательно постоянно помешивая, чтобы масса не подгорела. Лучше для данного рецепта использовать кастрюлю с толстым дном, чтобы не пригорала. Вот такая масса у меня получилась. Далее я взяла форму размером 10 на 15 сантиметров, смазываю дно и бока небольшим количеством растительного масла без запаха. Далее массу для будущих конфет выливаю в форму, не дожидаясь, пока она остынет. Заливаем обязательно в горячем виде, потому что в процессе остывания масса очень сильно будет густеть, и чтобы вы смогли разровнять поверхность данной массы и получить ровный пласт. Итак, выливаю всю массу и разравниваю. После того, как мы разровняли данную массу, необходимо дать ей остыть до комнатной температуры и затем отправляем в холодильник примерно на 2 часа, для того, чтобы данная масса хорошо застыла. Масса застыла. Прохожусь ножом по краям формы, для того, чтобы легче было изъять. Припудриваю досточку небольшим количеством крахмала с помощью сита. Для обваливания конфет я использую примерно 1-2 столовые ложки крахмала. Далее аккуратно выкладываю пласт, он легко выходит из формы благодаря тому, что мы смазали его буквально небольшим количеством растительного масла, поэтому он не повреждается. Сверху я также подпыляю небольшим количеством крахмала. Благодаря этому конфеты не будут прилипать друг к другу, а без крахмала масса довольно-таки липкая, поэтому без крахмала здесь не обойтись. У меня обыкновенный картофельный крахмал. Можно при желании использовать кукурузный, в принципе без разницы, используйте тот, который у вас есть. Далее я вот так вот обваливаю бока со всех сторон тщательно. И нарезаем конфеты. Нож также я немножечко макаю в крахмал, припудриваю нож крахмалом и затем нарезаю. Сначала я нарезаю на длинные полоски, а затем уже буду нарезать на кубики. Края нарезанных полосок я также обваливаю в крахмале для того, чтобы конфеты не прилипали. Вот таким вот образом. Полоски нарезаю на квадратики. Это и есть наши будущие конфетки.
Вы можете определять размер конфет по вашему желанию. Делать их, например, больше или такого же размера, как у меня. Меньше делать не советую. Далее каждую конфету я еще раз обваливаю со всех сторон в крахмале, для того, чтобы она не прилипала. Хочу отметить, что такие конфеты не таят и крахмал скажем так, не растапливается на конфетах. Советую хранить данные конфеты в закрытой стеклянной посуде. В сухом прохладном месте, можно хранить в холодильнике. Так я нарезаю все конфеты и обваливаю их в крахмале, и они готовы к подаче. В результате вот такое количество конфет у меня получилось. Я еще раз хорошенечко обваливаю их в крахмале. Посмотрите, они не прилипают друг к другу. Они получаются очень пружинистые, как мармеладки. Такие конфеты получаются очень вкусные. Вы можете регулировать их вкус в зависимости от вкуса сока. В данном случае у меня гранатовый сок. Можно использовать апельсиновый сок. Любой, который вы любите, любой, который у вас есть. Что касается количества сахара, то добавляйте по своему вкусу, поскольку все также зависит не только от вашего вкуса, но и от сладости сока, который вы используете. На мой вкус данные конфеты получились идеально по сахару. Они не приторные, а, скажем так, умеренно сладкие, несмотря на достаточно большое количество сахара, которое я использовала. Но у меня сок был в принципе не сладкий, а больше кислый. Также рекомендую использовать именно кислые соки для данного рецепта, для того, чтобы конфеты были кисло-сладкие. Если сок не кислый, вы можете в процессе варки добавить щепотку лимонной кислоты, для того, чтобы добавить кислинки данным конфетам. Так что, дорогие друзья, готовьте вместе со мной вот такие простые, быстрые, полезные и натуральные конфеты из простых ингредиентов, без добавок, без консервантов, и это отличная альтернатива магазинным сладостям. Как видите, готовится буквально за считанные минуты, получается очень вкусно и необыкновенно. Так что, дорогие друзья, если понравилось видео, ставьте пальчик вверх, иначе его потеряете, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные рецепты, которые выходят на моем канале регулярно. Всем пока!